Daisy Tactical XT. Довольно любопытный набор. Чехол из обыкновенной ткани, подозреваю, что хлопчатобумажный. Имеется ремешок с обратной стороны на липучке, по всей видимости просто что переносить в руках. Ну или пристегнуть куда-то, чтобы сам чехол не потерялся. Внутри этого чехла лежат очки еще в одном чехле. Но этот уже чехол сниматься с очков не будет, вы его просто убираете по резинке в заднюю часть и пользуетесь очками. Как только прекратили пользоваться, завернули очки обратно в чехол. Им же обычно и протирают линзы. Ремешок резинка с пластиковыми костяшками регулируется с обоих сторон. Также в комплекте идет еще пара сменных линз желтого и темного цвета. Сами очки оправа выполнены из пластика, материал линз поликарбонат. Сидят удобно, внутри идет пористый каркас, который, во-первых, защищает вас от попаданий инородных тел с боков и так далее, во-вторых, дышит. Идет сначала слой перфорированной резины, а потом поролона. Сделано это, видимо, для того, чтобы очки не запотевали и лицо не так сильно перегревалось, особенно это актуально в теплое время года. Цена очень демократичная. Рекомендуется в основном для военно-спортивных игр, страйкбол, пейнтбол, хардбол и так далее. Но никто не запрещает их использовать просто в качестве защитных во время каких-либо строительных или любых